Гремит, стучит, к тебе бежит. В эфире София, работаем с Таро. Гремит, стучит, к тебе бежит. Сейчас покажу. Итак, гремит. Что здесь гремит? Туз мечей гремит, дорогие друзья. Это победа. Это кармическое какое-то событие. Но здесь, чтобы его получить, вам нужно хорошо подготовиться, либо собрать какую-то информацию, смотря в чем вы хотите победить, да, может чему-то порыть, еще что-то. Бежит, что к вам бежит? Смотрите, веселье, тройка кубков, но будьте осторожны, вас могут затянуть в какой-то треугольник, да? Но в любом варианте эта карта говорит про то, что вы можете делать какие-то покупки, радовать себя, да? И радоваться, конечно, со своими друзьями, подружками и так далее. И смотрите, что на пороге стоит. Маг перевернутый, будьте осторожны, это какой-то манипулятор, возможно, именно этот человек, да, будет вас обольщать, но вы должны выдержать